Сейчас я через провода продержусь. Блин. Привет, уважаемые подписчики. Я хочу сказать, что я хорошо поспал в этом мешке. Вроде нормально себя чувствую. Но у меня потух костер, короче. Не то, что прям потух с большой буквы П. Просто огонь не горит. И углей особых нет. Но в принципе, я вот дую, здесь пару угольков есть. Но это я понимаю, конечно, не разведение огня, трение. Так, ну вот. Что-то появилось, но этого недостаточно. Огонь, давай резче, я хочу уже удочку идти искать. Так, ну, вроде ситуация не такая, чтобы опасная. Что-то у нас зажигается все-таки. Сейчас потихонечку будем покрупнее подбрасывать. В принципе, с похожих ситуаций мы уже спасали огонь. Постоянно летит в нос эта фигня от костра. И это бесит просто страшно. Все забивается. Я с горлом не могу понять, что. То ли у меня действительно болит, потому что я там простыл и подмерз. То ли из вот этой вот хрени. Вот мне интересно. Мы вчера рассказали мне про медведя. Естественно, я немного об этом думаю. Но информация, прямо скажем, такая довольно-таки обрывочная. Типа МЧСники упустили медведя в Ногинске. Что это значит? Что за медведь? Сколько лет? Вчера просто там кто-то, так скажем, нарочито громко прошел. И я не знаю, что это значит на зверином языке. И вообще, есть ли какой-то звериный язык, или его придумали люди. Ну, в смысле, я пытаюсь объяснить поведение животных. А на самом деле нет никакой системы. Но, скорее всего, есть. Возможно, дали о себе знать, типа, ты меня не трогаешь, я тебя не трогаю. Что-то из этой серии. Надо спросить какого-нибудь охотника, что это значит. И значит ли вообще что-то. Ну, прошел так, вдалеке где-то. Мне кажется, довольно крупный. Ну, может, лось, может, кабан. Но не медведь, я думаю. Ну, то есть, как бы, он бы еще не успел до сюда дойти, даже если бы выбрал это направление. Через эти буреломы. Хотя, с другой стороны, если есть не звериный язык жестов, хотя, может быть, и жестов, я не знаю. Может, он спрашивал дорожку там у зайцев. Типа, как пройти? Они ему говорят, там. И он такой, окей, спасибо. И дальше пошел. Но зачем ему именно сюда, я не знаю. Может быть, он тоже хочет поучаствовать в Get On Game. Надо посмотреть, сколько у нас Михаилов подписчиков. Заебывает, на самом деле. Извините за мой французский. Костер разводить все время. Хочется пошутить, бедные украинцы, но как бы не то, чтобы я в этом сильно разбирался. Провода бы еще не...
Я обратил внимание, для кого-то, может быть, это будет сейчас открытием. Что пора бы мне уже помыться. Ну, в принципе, еще норм, пока терпит, но... Надоело уже в шапочке ходить, если вы понимаете, о чем я. Короче, обратил я внимание, что если подготовлено уже нормально кострище, а именно там жарко, то есть уже не первый огонь мы разводим, ну или не первый раз пытаемся развести, температура низа костра типа высокая, огонь разводится легче. Вот такая вот путевая заметка. Get in game номер 7. На горячем кострище огонь развести легче. Блин, надо опять дров этих набрать мелких. Бесит. Так, уважаемые подписчики, меня в живот укусил клещ. Вон он. Видно? Во, клещ. Я, честно сказать, никогда его не доставал. Еще у меня руки грязные. В постах написано: помойте руки. Ну, сейчас помоем. Типа как солдат. Перед операцией только они водку пьют. Или что-нибудь алкогольное, а я водичку. Так, ну давайте попробуем. Вот он торчит. И мы его сейчас берем и выкручиваем. Так, пресс надо подкачать немного. И выкручиваем. Что-то не хочет. Ага, не нравится. Заползал. Все, клещ достан. Вот он, педрильник. Хотя я не знаю, клещет или нет. Но вроде сидел во мне. Так, куда было? Сюда еще посадим. Блин, уже пропал. Куда пропал-то, дорогой? Хотел его прибить. Рука не поднялась. Что-то потерял я клеща этого. Ну ладно, хрен с ним. Думаю, еще найдем. Так, сейчас надо сфоткать. Пальцем все, блин, загородил. Дегенерат. Да вроде не клещ. Хз. Так, ладно. Грач придет, посмотрит.